Наверняка все знают этого актера, но все ли знают, через что он прошел? Давайте погрузимся в 70-е. Канада. 15-летний подросток после школы надевает рабочую одежду и 8 часов подряд драит унитазы, полы и заводское оборудование. Его семья, отец, мать и 3 детей только что потеряла все. Дом отобран за долги. Вся их жизнь теперь помещается в побитый желтый микроавтобус Volkswagen, припаркованный на обочине. Он растет в атмосфере отчаяния. Его мать тяжелобольна и страдает ипохондрией, а отец, талантливый музыкант, вынужден был работать бухгалтером, но его увольняют, оставляя семью буквально на асфальте. Джим бросает школу, чтобы помогать семье выжить. Он настолько ненавидит свою жизнь уборщика и жизнь в фургоне, что в нем копится ярость, которую он выплескивает в свои первые комедийные выступления. Но и там его ждет дно. Во время первого выхода на сцену в Торонто его освистывают и прогоняют под крики толпы. В самый мрачный период, когда в карманах было пусто, Джим совершает акт магического реализма. Он берет старый чек и выписывает его самому себе на сумму $10 миллионов с пометкой «За оказанные актерские услуги». Он ставит дату «День благодарения 1995 года». Чек ложится в его потрепанный кошелек и остается там на годы, постепенно превращаясь в труху. В 1994 году, за год до даты на чеке, происходит взрыв. Один за другим выходят Эйс Вентура, Маска и Тупой и еще тупее. Джим Керри становится мировой суперзвездой. Когда в 1994 году его отец умирает, Джим кладет тот самый истрепанный чек на 10 миллионов в гроб отца, как доказательство того, что они победили нищету. Спустя еще пару лет он станет первым актером в мире, получившим $20 миллионов за одну роль – кабельщик. Величайший успех рождается там, где отчаяние встречается с непоколебимой верой. И неважно, насколько глубока яма.